важная информация, которая влияет, кстати, и на качество обучения детей. Это детский храп. Если ваш ребенок, ну или знакомый, или так далее, храпит, если у него есть указание не просто на храп, а на всхрапывание и остановки дыхания во сне, если у него поверхностный беспокойный сон, он потеет по ночам ребенок, если у него энурез, если с утра он плаксив, он не хочет вставать, если в течение дня синдром дефицита внимания и гиперактивности, если он плохо учится, и при этом у него, допустим, плохо дышит нос, то есть это скорее всего аденоиды, или у него часто какие-то респираторные инфекции, воспаляются миндалины, то это очень большая вероятность, что у ребенка синдром обструктивного апноэ сна. А вспомните, я говорил, насколько важен для ребенка сон в плане и физического, и психического развития. И если у ребенка развивается апноэ, которая нарушает структуру сна, то физически эти дети плохо растут, они низкорослые, они щупленькие, у них малая мышечная масса, потому что у нас в глубоких стадиях сна продуцируется соматотропный гормон или гормон роста, который отвечает у детей за рост. Они растут круглосуточно, но пики продукции этого гормона происходят ночью, в глубокие стадии сна. И если сон существенно разрушен вот этими частыми остановками дыхания, исчезают глубокие стадии сна, падает продукция соматотропного гормона, и ребенок, как я сказал, физически плохо развивается. А второе, еще раз я тоже говорил, насколько важен REM-сон, сновидение, для того, чтобы ребенок ту информацию, которую он усвоил, переработал, что-то сохранил, сформировал долговременную память и рефлексы, как действовать дальше. А если структура сна существенно нарушается REM-сон, то ребенок не может обработать эту информацию. И это особенно вредно для детского мозга, потому что, допустим, если взрослый мозг, ну, слушайте, там, не знаю, человек всего уже достиг, уже предел мечтаний, работает охранником в магазине. Ну, зачем ему дальше развиваться, да? Ну, он уже пик своей, так сказать, карьеры пройден. Ну, даже если он сильно там не будет усваивать информацию, это как-то на его жизни не отразится. А ребенку нужно постоянно учиться, а ему постоянно нужно усваивать новые знания, а он этого сделать не может. Вообще 25-30% синдрома дефицита внимания и гиперактивности обусловлено синдромом обструктивного сна у детей. И дети просто не могут нормально учиться, они начинают отставать в развитии психическом. А родители же хотят вообще-то воспитать умного ребенка, чтобы он стал, ну, не Ломоносовым, но хотя бы, не знаю, там поступил в вуз и вообще грамотным ребенком. А ребенок просто не может учиться, потому что у него разрушен сон. Более того, еще усугубляется ситуация тем, что у нас опять же большое количество врачей вообще себе не представляют, что такое апноэ сна, и педиатры, и детские лоры и так далее. И это тоже огромная проблема. Знаете, я как-то читал такую достаточно большую работу, английский госпиталь, за 10 лет, просто он статистику опубликовал, что из 1600 прооперированных детей, которым мы делали аденотомию или тонзиллэктомию, 60% детей было направлено на операцию из-за храпа апноэ сна. А когда наших лоров, педиатров спрашиваешь, а вы скольких детей вообще пообследовали, поставили диагноз и направили на операцию? 0. А более того, иногда те же самые врачи говорят, так подождите, миндалины очень ценный орган, а вот к 18 годам они уменьшатся и все нормализуется и не надо будет удалять. Возможно, и аденоиды уменьшатся, и миндалины уменьшатся или вообще почти исчезнут. Но ребенок вырастет маленьким, щупленьким, низкорослым, с ограниченными умственными способностями. Он закончит какой-нибудь там ПТУ вместо института и пойдет вот в те охранники в магазине. Более того, если плохо дышит нос, то есть постоянно рот открыт, то мышцы тянут нижнюю челюсть вниз и кзади. Она так и растет у детей вниз и кзади. Формируется маленькая смещенная назад нижняя челюсть, так называемая ретрогонтия. Она становится маленькой, зубы там начинают не помещаться, и такая скученность зубов образуется. Еще большой с горбинкой птичий нос. И вот это же просто серьезный косметический дефект еще. Ну, представьте себе, вроде красивая девушка, ну да, с большим птичьим носом, с маленькой челюстью и скученностью зубов. Ну, как вам портрет? Да? А вот вам цена неполеченных аденоидов и миндалин в детстве. И сказали, давайте подождем. Подождали, уменьшились. Но вот ребеночек вот такой вырос. Вот беда какая бывает еще у детей.